компания Daywash, мойка самообслуживания в городе Днепр, по улице Янтарной. Открыли мы ее более 8 месяцев назад. Вот проездом решили снять видеоролик, показать, как эксплуатируется мойка. Также выполнены гарантийные сервисные обязательства, замена сальников, полное ТО. Такая мойка самообслуживания. Кстати, на ней моется более 200 машин в день, по словам заказчиков. Безусловно, фактором является это качество помытого автомобиля. Вопрос, который хотел вам здесь озвучить и проговорить, это наша порошковая технология окрашивания металла черного. Композитные панели. Вот техкомната. Это профлист, на который был нанесен порошок. Все это происходит не просто окрашивание, а происходит в печи. Эта краска наносится под высокой температурой. И вот смотрим, что на ней даже нет и грамма коррозии. То же самое наш металлокаркас. Наши дисплеи, но мы их уже ставим, новые цветные дисплеи на сегодняшний день. Тот же принцип: оплата, баланс, время, оставшаяся и стоимость той или иной выбранной опции. Но это будут цветные, большие, широкоформатные дисплеи. Вот, продолжаю демонстрировать. Коррозия отсутствует полностью. Также яркое освещение. Здесь 10-ваттные лампы, но они подобраны по таблице соответствия, соотношения светового потока. Мы это тоже делаем. Такая мойка самообслуживания. Город Днепр от компании Daywash. Грузовой бокс здесь у нас с 3 пантографами со щеткой. Видите, щетка сейчас клиент омывает. 3 пантографа. Демонстрирую вам то, как мы реализовали по 3 пистолета. Вот перегородочка удобная очень. Тут места под рекламу. Пылесос самообслуживания старого формата. Сейчас они идут большие, более эффектные. Внизу установлен компрессор, а он сам по себе 1,90 м. В нем также установлена антизамерзайка и очернение резины. Это в новых пылесосах самообслуживания от нашей компании. Вот такая мойка. Отзывы очень хорошие. Вы можете зайти и эти отзывы подчеркнуть от клиентов, которые их оставляют на данной мойке. Мойка зарегистрирована в Google. Зайдите и сами убедитесь. Это подход нашей компании, а именно это качество помытого автомобиля. Ну и безусловно сервисно-гарантийные обязательства. Спасибо, с вами Дмитрий, компания Daywash. Вот я еще один пантографы наши, перфорированный короб. Наша технология. Спасибо. С вами Дмитрий, компания Daywash.